Как мне удалось полюбить хейтеров, сегодня поделюсь своим 10-летним опытом ведения блога. За это время я перепробовала различные форматы и до сих пор веду в разных соцсетях различные проекты, о которых многие из вас даже не знают и не догадаются. Есть блог о моей жизни, о моих увлечениях, проекты, в которых я ничего не говорю, не показываю себя, там только мои руки тихонечко делают свое дело. Даже нет моего голоса. Так вот, хочу сказать, что не сразу мне понравилась эта история про то, когда тебя кто-то пытается оскорбить, унизить, оценить твою работу. К этому шла не один год. Если ты будешь прокачивать не только свои профессиональные навыки, но и голову, со временем поймешь, что хейтеры, наоборот, себя продвигают и делают тебя успешнее. Человек, который успешнее тебя, что-то достиг, он вряд ли пойдет там что-то писать, вякать, недовольствовать. Он просто живет свою счастливую жизнь. Следовательно, если тебе пишут, неважно что, значит, ты уже на шаг впереди. Поэтому хейтеры — это не зло. Это признак того, что ты на правильном пути. Кстати, это абсолютно нормально, когда то, что ты делаешь, кому-то может не нравиться.